было столько вышло. О, Я пошел переделать. в купальник. Это заявление. Объявляю. Хватит одного яблока? Ну, наверное, да. Ну и что, в пакет это все? Мне кажется, пока не надо. Пока, ну, чтобы они там не спрели. Только их не зажрались, этих оленей. Живут потихоньку. Им надолго хватает оленя. Они Пол- прям здоровые, да, такие? Да. Обалдеть. На фотке есть. Мне кажется, так, знаешь, как попадаешь в юрский период, мне кажется, такой.